Всем привет! Сегодня я рыбачу в черте города, возле Ледового. Хорошая поклевочка была только что. Сел крупный подлещик. Может даже лещ. Да, лещик. Лещик. Рыбка сегодня мотыля игнорирует. Поклевывает на 3 опарыша. Прикормка у меня сегодня в Викторе лещ, на Викторе карась. Добавляю горох. Цель рыбалки все-таки крупная рыба. На противоположном берегу. Есть у меня видосик рыбалка в марте с того места. Но сегодня решил половить здесь. Еще одна добавка. Молотые семечки. Делаем подрезочку из опарыша с мотылем. Хороший. Горбушка не вымылась. Вот такой подлещик клюнул на 2 парика. И одного опарыша подрезаем. Пустишься. Чуть меньше. Тоже на 2 опарыша. Постоянные шевеленки. Рыба стоит на точке. Плотниками хвостом не раз задевает леску. Поклевки. Парика надо менять.
Опять мимо. Все, надо пенопласт. Поменял кормушку на металлическую. C плюс 30 грамм. 4 клетки. До этого ловил фидер спорта 28 грамм. Бывают такие казусы на рыбалке. Развалился стопорок на забросе. Кормушка пролетела и в крючок. Шел дождь у нас. Я сейчас решил укоротить поводок до 30 метров. И крючок мотыля. Просто была поклевка. Отсос. Даже на 30 сантиметров. Такой вот подлещик на пучок мотыля клюнул. И 30-сантиметровый поводочек. Вот так ушел. Ушел. Ну не на точке хоть. Крючок побольше 10 номера. Первая лесочка. Такая Шимана Ультегра Силкшок. Этот сезон длинней. Смачиваем обязательно узел. Делаем петелечку. Все, это еще готово.
Сход хорошей рыбы на точке. Сейчас надо как-то рыбку возвращать. Будем резать опарыша. Десятый крючок дает тоже холостые поклевки. Возвращаюсь на 12-й. Фудобрим. Мотыля одевают посерединке, чтобы меньше висело, чтобы ни за что не было дергать. Пучок получается. Какие-то у тебя бледные, со страха что ли?